Виктор Храпунов, бывший высокопоставленный чиновник, который в 2005 году получил из рук президента Нурсултана Назарбаева орден, а через 2 года уехал с семьей за границу, стал политическим беженцем. Швейцария предоставила убежище ему и его бывшей жене. Об этом Лейла Храпунова сообщила в Фейсбуке. С радостью делимся великолепной новостью. 29 декабря 2020 года Федеральный административный суд Швейцарии принял окончательное решение о предоставлении политического убежища в Швейцарии Виктору и Лейле Храпуновым, признав их оппозиционно-политическую деятельность против бывшего президента Казахстана, который, несмотря на его отставку в 2019 году, по-прежнему сохраняет неоспоримое влияние на судебную систему своей страны. В Швейцарии Храпуновы живут с 2007 года. Виктор Храпунов уехал за границу через некоторое время после отставки с поста министра по чрезвычайным ситуациям. Его освободили от должности главы МЧС, заявив о нарушениях, предположительно допущенных Храпуновым в бытность акимом Алматы. В 2018 году суд на родине заочно приговорил Виктора Храпунова к 17 годам тюрьмы, Лейлу Храпунову к 14 годам по обвинениям в коррупции. Им вменили нанесение ущерба государству на сумму $250 миллионов. Храпуновы обвинения отвергли. Выезд Читы за границу и политическая оппозиционная деятельность представляют собой акт нелояльности по отношению к бывшему президенту Казахстана. Если Чита вернется в страну, она рискует стать объектом судебного разбирательства, которое было бы несправедливым в конкретном контексте дела. Пара стала мишенью пресс-компаний, организованных казахстанским режимом как в Казахстане, так и в Швейцарии. Они подвергались кибератакам, слежке со стороны казахстанских спецслужб в Швейцарии и множеству уголовных дел в стране их происхождения и за рубежом. Азатык связался с Министерством иностранных дел Казахстана, чтобы узнать реакцию Нурсултана на новость о предоставлении убежища Храпуновым. МИД не ответил. Правозащитник Евгений Жовтис говорит, что отсутствие в Казахстане гарантий справедливого судебного разбирательства – достаточное основание для предоставления убежища. Предоставление убежища – это гуманитарная акция, а не юридическая. Оно просто сказало, что казахстанское вот этим решением, что исключить политическую мотивированность преследования и гарантировать невозможно, так же, как и невозможно гарантировать, что в Казахстане ему будет обеспечено справедливое, беспристрастное судебное разбирательство в тех преступлениях, в которых обвиняют. Заявление на получение убежища Чита Храпуновых подавала в 2011 и в 2013 годах. В 2013 власти Швейцарии постановили, что оснований для предоставления статуса нет. В 2016 году обращение Храпуновых вновь было отвергнуто миграционной службой. Храпуновы оспорили это в федеральном суде и получили в итоге убежище.